Привет, друзья! Сейчас главные новости Европы. В Мюнхене Германия фактически пересматривает формат отношений с Соединенными Штатами Америки. Канцлер Фридрих Мерц говорит о новом трансатлантическом курсе и поднимает тему безопасности, признавая, что доверие между Европой и Америкой снизилось. Урсула фон дер Ляйен поддержала линию на общее усиление Европейского Союза, но вопрос остается жестким. Сегодня Европа снова опирается на Соединенные Штаты Америки или начинает больше платить за собственную безопасность. И это еще не все. Сейчас в Германии многие люди теряют деньги на подписках и банковских операциях, которыми не пользуются. Деньги списываются автоматически, оказывается, отказаться сложно, а пенсионеры в Германии чаще всего узнают об этом слишком поздно. Получается минус сотни евро в год из семейного бюджета. И напоследок в немецких магазинах все чаще вводят в заблуждение не ценой, а весом. Упаковка становится меньше, ценники остаются прежними, и покупатели, особенно пенсионеры, платят больше, даже не замечая этого. То есть, скажем так, скидка есть, а выгоды нет, и дешевое сегодня часто выходит дороже. Здравствуйте, обо всех этих последних событиях Европы коротко расскажу буквально за несколько минут. Итак, канцлер Германии Фридрих Мерц на Мюнхенской конференции по безопасности выступил с одной из самых важных речей за последние месяцы. Он предложил новый старт отношений Германии и Европейского Союза с Соединенными Штатами, подчеркивая, что трансатлантическое сотрудничество снова должно быть в основе внешней политики Германии и Европы. Мерц напрямую указал, что в последние годы связи между Европой и Соединенными Штатами Америки ослабли из-за споров вокруг Гренландии, торговых конфликтов, проблем с демократией и принципами свободы. Он сказал, что это реальный разрыв, который требует новой основы для сотрудничества. Цитата: «Если наше партнерство имеет будущее, то его нужно заново обосновать с обеих сторон Атлантики. Вместе мы сильнее», заявил Мерц в своей речи, которую назвал «программой свободы». Это первая крупная речь Мерца на международной арене в роли канцлера, и она прямо адресована Соединенным Штатам Америки и европейским союзникам. Он подчеркивает, что Европа должна укреплять свои позиции в НАТО и обсуждает дополнительные меры безопасности в рамках альянса, не имея своих собственных ядерных вооружений, но в координации с партнерами. Мерц отметил, что за последние годы возникли серьезные напряжения, например, критика в адрес Европы со стороны американских политиков, протекционистские шаги, торговые пошлины и внутренние идеологические разногласия. Все это пошло на усиление разрыва. Он напомнил, что именно представитель Соединенных Штатов Америки Джей Ди Венс год назад прямо заявил о разрыве доверия между союзниками, и Мерц признал правоту этой критики, но предложил не уходить от диалога. При этом он подчеркнул, что Германия по-прежнему верит в свободный рынок, глобальные климатические соглашения и организацию здравоохранения, и считает, что крупные вызовы вроде изменения климата, пандемии и напряженной ситуации на Востоке можно решать только вместе с союзниками, включая Соединенные Штаты Америки. Мерц планирует в рамках конференции встретиться не только с представителями Соединенных Штатов Америки, но и с другими ключевыми фигурами, включая главу внешнеполитического ведомства США и губернатора Калифорнии. Это может сигнализировать о стремлении к более активной и глубокой политической координации вне стандартных дипломатических каналов. На самом деле, речь Мерца сегодня – это сильный сигнал для Берлина, Брюсселя и Вашингтона. Германия хочет перестроить трансатлантическое партнерство так, чтобы оно было не только декларацией, но и практическим инструментом совместной политики союзников. В числе задач он назвал внимание, укрепление обороны, экономическое взаимодействие и работу с новыми партнерами за пределами традиционных альянсов. Следующая новость тоже очень важна. В Германии многие люди платят деньги за услуги, которыми они в реальности не пользуются. Это касается особенностей договоров и автоматических продлений. То есть, когда услуга продолжает действовать, а деньги регулярно списываются с банковского счета или карты, даже если человек об этом забыл или не знает. Хочу вам сказать, что такие ситуации сегодня случаются чаще всего в 4 сферах. Это банковские опции, страховки, подписки и коммунальные услуги. Начну с банковских услуг и сразу с примера. 68-летний Феликс из Сара столкнулся с этим впервые. Он регулярно снимал наличные и пользовался картой, как обычно. Несколько лет назад банк предложил ему расширенную страховку на случай утери карты и защиты операций. Феликс согласился неосознанно при обновлении условий в приложении. Через год он обнаружил, что ежемесячно списывается около 7 евро за эту опцию, которой он ни разу не воспользовался. За 3 года сумма перевалила за 250 евро. Когда он обратился в банк, там ответили, что данная услуга страховки подключена законно,
Отказаться задним числом или вернуть деньги нельзя, так прописано в договоре. Еще один пример связан с подписками на цифровые сервисы. 72-летняя Мари из Бремена рассказала, что согласилась на неделю бесплатного тестового периода видеосервиса. Наверное, многие из вас тоже видели неоднократно такие предложения. Мари забыла отменить подписку вовремя. Через месяц с карты списала около 12 евро, потом снова и снова. За год она переплатила почти 140 евро за сервис, которым так и не пользовалась, кроме одного раза в бесплатный тестовый период. Когда Мари обратилась в службу поддержки, ей ответили, что автоматическое продление прописано в условиях и возврата не будет. На самом деле это не единичный случай в Германии. Аналитика потребительских организаций показывает, что такие ситуации особенно часто происходят с людьми старше 60 лет. То есть пенсионеры в Германии реже проверяют периодически свои счета, пропускают уведомления в онлайн-банках и не всегда понимают, где отписаться от услуги. Кстати, и это еще не все. Хочу вам сказать, что и привычные нам всем коммунальные компании тоже подключают дополнительные опции автоматически. Например, в нескольких городах собственники платили за так называемый пакет обслуживания котельной или техосмотра систем отопления, даже если в доме уже был действующий договор с частной компанией, которая делала, кстати, это бесплатно. За год такие услуги добавляли по 100-200 евро квартальным счетам. Но я хотел бы сделать еще акцент, что с подобными подписками и банковскими опциями связан еще один момент – это сроки отказа. Как я сказал, сегодня в Германии часто услуги автоматически продлеваются на год, если клиент не отменил их вовремя. Это значит, что человек может реально перестать пользоваться услугой, например, в марте 2026 года, но если он не отменил ее до конца февраля 2026, то следующая годовая оплата списывается автоматически. Фридрих Мерц в ряде своих выступлений на заседании Кабинета министров указывал на то, что потребитель должен лучше понимать, что он подписывает и что сейчас цифровая грамотность – это уже часть финансовой грамотности. Он призывает банки и сервисы делать так, чтобы уведомления о продлении были максимально заметными и понятными, то есть не мелким шрифтом в длинном PDF-файле, а крупным сообщением. Урсула фон дер Ляйен в Брюсселе поддерживает такие инициативы по защите потребителей в цифровой экономике. По ее словам, правила, которые позволяют автоматически продлевать услуги без явного подтверждения каждый год, должны быть пересмотрены на уровне Европейского Союза для всех стран-членов. Она подчеркивает, что цифровые сервисы и договоры должны быть понятны для разных групп населения, особенно для людей старше 60 лет, то есть пенсионеров, которые часто становятся невольными подписчиками. Но на этом новости дня не заканчиваются. Сейчас в Германии происходит странная ситуация в магазинах. Покупатели, возможно, кто-то даже из вас также с этим сталкивался, берет товар с привычной ценой и уверен, что экономит, но в итоге платит больше. Давайте посмотрим сразу на обычном примере из супермаркета. Йогурт, который раньше продавался по 500 граммов за евро 99, теперь весит 450 граммов, то есть на 50 грамм меньше, а это минус 10%. Цена-то осталась евро 99. Человек кладет упаковку в корзину и не видит разницы, ведь раньше он его покупал и всегда было нормально. Но если пересчитать на стоимость за килограмм, сейчас выходит рост примерно на 10-12%. То же самое происходит с кофе, шоколадом, печеньем, шампунем и даже стиральным порошком. Дизайн упаковки почти не меняется, вес уменьшается постепенно. Большинство из вас, покупателей, не сравнивают граммы, они ориентируются на знакомую цифру. Кстати, есть и другой механизм – красный ценник с надписью «Скидка». Например, брендовый порезанный сыр по акции 2,49 евро. Рядом лежит собственная марка магазина за 2,29 евро. Разница вроде бы небольшая, и покупатель выбирает акцию брендового, но если посмотреть цену за целый килограмм, бренд оказывается намного дороже. Есть об этом много историй, вот одна из них. 70-летний Йонас из Гессена покупал кофе по сниженной цене 3,99 евро. Раньше эта упаковка весила 500 граммов, теперь 450. Разницу он заметил только дома, когда сравнил старый чек. В перерасчете на килограмм он заплатил больше, хотя ценник почти не изменился. Еще 63-летняя Марина из Баварии купила упаковку моющего средства по, как было написано, выгодной цене. Через месяц она заметила, что расход стал быстрее. Оказалось, объем флакона уменьшили, а дозировку в инструкции слегка изменили. В итоге за год она покупает на одну бутылку больше. Почему магазины так делают, сейчас объясню. За последние годы вы знаете, что выросли расходы на энергию, логистику и сырье.
И резкое повышение цен отпугивает покупателей, поэтому производитель сохраняет привычную цифру, но уменьшает объем. Вроде бы все указано честно, вес и цена за килограмм написаны на полке, но большинство смотрит только на крупный шрифт. В Германии жесткая конкуренция между сетями вроде Aldi и Lidl, между ними борьба идет за, скажем так, ощущение низкой цены. Покупатель должен видеть дешево, а реальная стоимость становится понятна только при внимательном сравнении. На этом пока все. Спасибо за просмотр.